Смотри, да, рыба дохла, давай. Ну, мертвая. Да, у тебя получается. Что получается? Кстати, это должен второй корабль в городе. Я видел. А что ты снимаешь? Чтобы показать. Да. Да, блин. Ну смотри, она уже близко совсем. Она уже совсем близко. Ближе к крану. Она вообще далеко. Ты хочешь вот ближе к воды, чтобы схватить ее, да? Взять ее? И в бутылку положить. Чтобы выпить. Давай, Валера, у тебя получится все. Ты лучший из рыбаков. Офигеть, она уже совсем близко. Вон как близко. Валер, по-моему, уже может. Оно бывает. Быстро. Давай, Валера. Валера, тебе получается? Ну все вместе, это я рыбу съедим. Вон она уже приплыла почти. Валера, она я согласна. Беги.